Русская община окончательно превратилась в общину стукачей. Их новая стратегия – натравливать силовиков на всех, кто не выслуживается перед режимом. В Новосибирске они набросились на депутатку Наталью Шишкину и правозащитницу Анну Тажееву за поддержку многодетной семьи мигрантов. Сначала травля, потом анонимки в прокуратуру, суды и штрафы. Повод – репост видео о том, как община сама устроила травлю. Теперь ее активисты гордятся, что добились наказания для неугодных. Сегодня они пишут доносы на депутатов, завтра будут сдавать соседей. Лига свободных наций. Подпишись на канал, сделай шаг навстречу свободе народов.